Добрый день, уважаемые гости, участники этого литературного вечера, посвященного юбилею народного поэта Дагестана, председателя правления Союза писателей Дагестана Магомеда Ахмедовича Ахмедова. Поприветствуем юбиляра. Сегодня, в этот осенний ноябрьский день, привлеченные притягательной силой творчества Магомеда Ахмедовича, собрались в нашем уютном зале друзья поэта, наши земляки, ценители его поэзии. Собрались, чтобы поздравить нашего известного земляка-поэта с юбилейным днем рождения. Слово приветствия предоставляется Нариману Шамсудиновичу Абдулмуталибову, главе Сулейман-Ставского муниципального района. Пожалуйста, я представлю гостей. Ахмедов Магомед Ахмедович, председатель Союза писателей Республики Дагестан, народный поэт Дагестана. Вы знаете. Ибрагимов Магомед Ибрагимович, доктор филологических наук, профессор. Хочу сказать, что издаваемые и изданные словари национально-русские и русско-национальные издавались под его шефством. Возглавлял долгие годы Институт языка и литературы. Спасибо, Магомед Ибрагимович, что вы приехали к нам. Халилов Мамед Гаджихалиевич, поэт, председатель Союза писателей города Ярославля. Нагиев Физудин Рамазанович, поэт, доктор филологических наук, профессор. Магомедов Али Гаджи Кибет Гаджиевич, поэт, член Союза писателей Российской Федерации. Изудинов Гамзат Магомедович, поэт, член Союза писателей Российской Федерации. Ибрагимов Магомед Ибрагимович, главный редактор республиканской газеты «Лидер». Батманов Владик Нефирович, руководитель лезгинской секции Союза писателей Республики, член Союза писателей Российской Федерации. Уважаемые друзья, наши гости, мы сегодня на благодатной земле Сулеймана Стальского, народного поэта Дагестана, рады встретить плеяду знаменитостей наших поэтов, наших любимых поэтов на нашей благословенной земле. Конечно, литературный вечер посвящен дню рождения, юбилею Магомеда Ахмедовича. Магомед Ахмедовича знают у нас в Дагестане, знают у нас в районе. Здесь собрались ценители его творчества, его поэзии. Вообще, председатель Союза писателей нашей республики получил большую школу от Расула Гамзатовича, полностью своей сутью, своей природой сплачивает Дагестан многонациональный, самобытный Дагестан. Это нас радует. Нам очень приятно в этот ноябрьский день организовать этот литературный вечер на нашей маленькой земле. Почему? Вот мы сегодня обсуждали различные проблемы искусства, творчества, литературы, языка. Вы знаете, если поэты не будут слагать стихи, если поэты не будут выражать свои чувства, все, что они видят, красивым слогом, рифмами, национального слова, то мы не сохраним язык. Именно благодаря вам, дорогие друзья, именно благодаря вам, наши уважаемые поэты, писатели, которые все, что они видят, хорошее, плохое, проводя через себя, доводят до наших жителей. Это первое. Второе, то, что вы нам даете силы, администрации, работникам нашим, сохранить и развивать, беречь родной язык. В районе, конечно, многое делается. Многое делается именно благодаря вам, благодаря вашему труду, благодаря вашему таланту, благодаря нашей поэзии. Мы обязаны это сделать. Вы нам даете силы, администрации, нашим работникам даете силы, вы даете силы нашим учителям, вы даете силы нашим работникам культуры. Поэтому для нас очень символично, что мы сегодня проводим в Касымкенте наше мероприятие. Мы встречаем нашего именитого земляка, председателя Союза писателей Дагестана Магомеда Ахмедовича и отмечаем его юбилей. Отмечаем юбилей на родине Сулеймана Стальского, первого народного поэта Дагестана. Магомед Ахмедович, он из Гунибского района, из села Ганада. Это село знаменитостей, оттуда вышло много героев, много знаменитостей. Вот Магомед Ахмедович прославляет и свое село, свой район, и весь Дагестан. И нам очень приятно сегодня чествовать его, проводить это мероприятие у нас в районе. Мы этим самым выражаем дань уважения поэзии, высокому слогу, дань уважения Сулейману Стальскому, дань уважения нашему району, потому что единственный район в Дагестане, который назван в честь поэта. Мы обязаны любить поэтов, мы обязаны ценить поэтов.
Я думаю, наше мероприятие пройдет на хорошем уровне. Вам хорошей дороги. Еще раз хочу от вас, мы еще будем поздравлять, мы вернемся к поздравительным словам. Хочу от вас, предваряя наше мероприятие, от души поздравить, Магомед Ахмедович, вас. Мы вас ценим, мы вас любим, у вас много поклонников, ваш талант озарен Всевышним. Мы хотим, чтобы вы долго жили, долго творили, на благо Дагестана, на благо России. Спасибо. Действительно, день рождения, особенно юбилей, это всегда время подведения итогов, когда уместно говорить о достижениях и намечать планы на будущее. А успехов и достижений Магомеда Ахмедовича немало. О них сейчас нам поведает Абдусалимова Венера Ханмердиевна, пожалуйста. Магомед Ахмедов, народный поэт Дагестана. Ахмедов Магомед Ахмедович, поэт, переводчик, критик и публицист. Пишет на аварском и русском языках. Родился 13 ноября 1955 года в селении Ганада Гунибского района Дагестанской ССР. После окончания Ганадинской средней школы поступил в литературный институт имени Максима Горького в Москве. И в 1979 году окончил его с отличием. После окончания института работал редактором в Дагестанском книжном издательстве, оргсекретарем правления Союза писателей Дагестана, ответственным секретарем литературных журналов, секретарем Союза писателей Республики Дагестан, руководителем секции аварских писателей Республики Дагестан, главным редактором региональной газеты «Праведная мысль». В январе 2004 года избран председателем правления Союза писателей Республики Дагестан, член Союза писателей СССР с 1984 года. Первые произведения Магомеда Ахмедова были напечатаны в 70-е годы XX века на страницах Гунибской районной газеты «Новый свет», в Аварской республиканской газете «Красное знамя», альманахе «Дружба», позже в Москве в коллективных сборниках «Молодые голоса», Тверской бульвар 25, в журнале «Литературная учеба». Первая книга стихов Магомеда Ахмедова «Ночные письма» вышла в 1979 году в Дагестанском книжном издательстве на аварском языке. Последующие издания поэта были выпущены как на родном языке, так и в переводе на русский язык. Его стихи на русский язык переводили такие известные русские поэты и переводчики, как Юрий Кузнецов, Станислав Куняев, Сергей Васильев, Евгений Семичев, Александр Еременко, Раиса Романова, Алексей Бенкевич и другие. В центре многих произведений Магомеда Ахмедова это размышление о судьбе творческой, духовно одаренной личности современного мира. О стихах Магомеда Ахмедова высоко отзывались Расул Гамзатов, Валентин Распутин, Александр Михайлов, Вадим Дементьев и многие другие российские писатели. Стихи и поэмы Магомеда Ахмедова публиковались не только в республиканской, но и во всесоюзной периодической печати, в журналах «Дружба народов», «Октябрь», «Наш современник», еженедельниках «Литературная газета» и «Литературная Россия». Магомед Ахмедов является лауреатом премий еженедельника «Литературная Россия» и общественной литературной премии имени Махмуда Искахаб Расо. Им переведены на аварский язык многие произведения Пушкина, Блока, Есенина, Соколова, Рубцова, Кузнецова. Он создал литературные портреты выдающихся русских и дагестанских писателей от Пушкина до Батырая, которые вошли в его книгу «Размышления о классиках». Магомед Ахмедов был делегатом многих съездов писателей Дагестана, РСФСР и СССР, а также 12 и 13 съездов писателей России.
На 13-м съезде Союза писателей России Магомед Ахмедов был избран сопредседателем правления Союза писателей России и переизбран членом правления и секретарем Союза писателей России. Он также является секретарем правления Международного сообщества писательских союзов. Магомед Ахмедов – член редколлегии авторитетной литературной газеты страны «Литературная Россия». За большие заслуги развития дагестанской поэзии и многолетний добросовестный труд указом Государственного совета Республики Дагестан Магомеду Ахмедову присвоено почетное звание «Народный поэт Республики Дагестан» 2005 год. За личный вклад, отечественную многонациональную культуру и укрепление российской государственности он награжден медалью Юрия Лермонтова, учрежденной Всероссийским Лермонтовским комитетом. В 2006 году за поэтическую книгу «Тайный час» Магомед Ахмедов был удостоен Большой литературной премии России, одной из самых престижных в современной российской литературе, учрежденном Союзом писателей России и компанией «Алроса». В 2008 году за поэтическую трилогию «Тайный час», «Седина», «Молитва и песня» Магомеду Ахмедову была присуждена главная литературная премия Международного фонда Расула Гамзатова. В 2009 году поэту была присуждена Государственная премия Республики Дагестан в области литературы за книгу «Классические звезды». Поэт живет в Махачкале. Спасибо. Спасибо, Венера Хамидиевна. Истоки творчества Магомеда Ахмедова – это его малая родина, родительский дом, Аварское село Гонада Унивского района. А я последний в Гонада поэт, но мне не стыдно в этом признаваться. В ауле появился я на свет, и после смерти здесь хочу остаться. Стихотворение Магомеда Ахмедова «Поэт аула» читает ученик Касумкенской средней школы номер 1 Селимов Максим. Пожалуйста. Магомед Ахмедов, поэт аула. Осиротели ныне небеса, покинутые гордыми орлами, и горы не являют чудеса, исчезли туры, не ужились с нами. Мой Дагестан, родимая земля, орды твои покинули просторы, оставив небеса для воронья. Без туров сиротливей стали горы. А я последний в Гонода поэт, и мне не стыдно в этом признаваться. В ауле появился я на свет, и после смерти здесь хочу остаться. Под трепетными косами берез велись тропинки моего мужания. В тени зеленых шелестящих кос засну навечно под могильным камнем. К моей могиле прилетят орлы, и туры к чистым родникам вернутся. О, Дагестан, слова мои светлы, они из сердца любящего льются. Поэт аула, искренний твой сын, и мне молчать стыдливо не пристало. Пусть вновь орлы парят среди вершин, и туры празднуют свадьбу на скалах. Спасибо, Максим, спасибо. Слово имеет Магомед Ибрагимович, доктор филологических наук, профессор, горячий поклонник творчества юбиляра и большой друг нашего района. Спасибо, спасибо. Дорогие друзья, я действительно каждый раз с удовольствием приезжаю на Касумкент, Сулейман-Станский район. Этот регион для меня очень близок, духовно здесь особая аура, особая красота. Здесь дух наших предков, и здесь много друзей у меня, искренних, честных, светлых. И поэтому каждая встреча на этой земле – это для меня особый праздник. И я хочу поблагодарить вас за то, что вы такие замечательные люди. И здесь я чувствую себя точно так же, как я чувствую себя дома. Потому что здесь действительно люди замечательные,
очень близкие по духу, и спасибо вам за то, что вы такие. И хочется сказать, что Сулейман-Астальский район на сегодня это район, где начинается возрождение Дагестана. В 19 веке мы знаем, что на этой земле было положено начало возрождения Дагестана со стараний Магомеда Иракского, с его устремлений, и он создал союз свободных горцев, и этот союз, его устремления были распространены и на другие регионы Дагестана. И вот это очищение наше, очищение от наносного, вредного, противоречившего духу горцев было заложено на этой земле. И эти традиции в 21 веке тоже возрождаются именно с этой земли. Мы по пути обсуждали и в администрации, тоже за чашкой чая обсуждали вопросы современности. Сложное время. Мы переживаем сложный период нашей истории, но среди этих задач сложных, на самом первом месте, задачи нашей основы, языковые основы, нашей культуры, наших традиций. И возрождение наших народов начнется именно с нашего отношения к родному языку. Эта работа в Сулейман-Астальском районе поставлена на первом месте. Мы всегда, вот я лично, когда выступаю, значит, в различных мероприятиях в Махачкале и в других районах, всегда ставлю пример Сулейман-Астальский район как образец отношения к родному языку, к родному слову, родной культуре. Здесь впервые начали относиться уважительно к педагогам, к тем, кто несет слово в народ, к писателям, поэтам, ученым. Потому что возрождение любого народа начинается именно с этих особ. Без этого нет народа. Обычно есть простая формула: нет языка, нет народа. В данном случае здесь, на этой земле, всегда бытовал лезгинский язык. Лезгинский язык был, будет и есть. И поскольку вот такие люди, как Нариман Шамсудинович, руководят этим районом и понимают значение родного слова. И надо сказать, что в последние годы резко ухудшилось отношение к родному слову, и вот те усилия, которые Нариман Шамсудинович предпринимает по сохранению родной культуры, это очень важно, и это стоит поддерживать и в других регионах. Есть студенты, которым выплачивается, обучающиеся на филологических факультетах Педагогического университета и Дагестанского государственного университета, получают стипендии от администрации района. Не это ли пример для подражания? К сожалению, такого нет. И вот нам здесь было приятно услышать, что дети пишут на родном языке, издаются журналы, книжки. Это же тоже стимул для сохранения родного языка. Я хочу призвать и учителей, и родителей поддержать эту инициативу, поддержать главу в этих вопросах, потому что это очень важно. Без этого у нас нет будущего. Как мы будем относиться сегодня к родному слову, к своим истокам, от этого будет зависеть наше будущее. Нариман Шамсудинович, вам огромное спасибо за эту работу, вам успехов, терпения, благополучия вам, вашему району. Это действительно, вот сегодня, откровенно говоря, возрождение Дагестана начинается именно с этого района. Вот это, конечно, большой пример для подражания. Не экономика определяет будущее народа, именно вот эта гуманитарная сфера, которой вы активно занимаетесь, вам дальнейших успехов. То, что сегодня здесь проводится, вечер, посвященный 65-летию Магомеда Ахмедова, это тоже очень символично. Потому что вот мы обсуждали между собой, чего греха таить, ни в одном районе не было проведено, а вот глава Сулейман-Астальского района, значит, поддержал эту инициативу и проводит. Это тоже говорит об отношении к деятелям науки, культуры, образования в духовной сфере. И за это тоже спасибо. Вот, поэтому здесь выступающие правильно отметили, что эта земля, и сам Нариман Шамсудинович тоже отметил, это родина Сулеймана Астальского, первого народного поэта. И вот этот дух Сулеймана Астальского, чтобы на этой земле всегда процветал. И Магомед Ахмедович, конечно, современный поэт, это человек масштабно мыслящий, человек известный не только в нашей республике, на Северном Кавказе, но и в России. Человек, который имеет блестящее образование, литературный институт,
И надо сказать, что Магомед Ахмедович достойно представляет на сегодняшний день Дагестан на любом уровне в Российской Федерации. Он принимает очень много участия на различных мероприятиях, проводимых и в нашей республике, и за пределами. И надо сказать, что это человек масштабный, который может отстоять интересы Дагестана на любом уровне. Творчество Магомеда Ахмедова имеет народные корни. И кроме того, со школьной скамьи он шагнул в литературу, большую литературу. Это один из немногих людей, которые, по-моему, даже другого примера я не знаю, без практики со школы сразу же поступил в литературный институт. А обычно, оказывается, требовалась практика двухгодичная, либо служба в армии, а Магомеда Ахмедова в качестве исключения приняли прямо со школьной скамьи в литературный институт. Это тоже говорит о том, что его талант был еще с молоду. Как Пушкин говорил, блажен, кто с молоду был молод, блажен, кто вовремя созрел. Магомеду Ахмедовичу хочу пожелать успехов, чтобы на благо Дагестана творил и дальше. Мы гордимся, что во главе нашей писательской организации есть такой поэт с большой буквы, как Магомед Ахмедович. Спасибо вам, Магомед Ахмедович, успехов. Слово предоставляется гостю Мамеду Гаджихалиловичу Халилову, поэту, писателю, председателю Ярославского отделения Союза писателей России. Пожалуйста. Спасибо за эту высокую честь выступать перед уважаемыми мною земляками, казумкенцами и гостями нашими из других регионов республики. Здесь, конечно, говорили о Магомеде Ахмедовиче, о его творчестве, и вы, безусловно, без лишнего напоминания, вы знаете, поскольку человек, это который на виду, человек, о деятельности которого в республике очень хорошо знаю, я бы хотел сосредоточиться на двух моментах. Вот сегодня буквально вышла в Москве, в издательстве «Российский писатель», его книга «Одинокий остров». И мы, к сожалению, не успели на этот юбилей с пересылками, со всем этим. Сейчас, и они будут через несколько дней, но в район мы это книги представим. И там вот в предисловии я отмечал, в чем отличие от Магомеда Ахмедова, поскольку вот последнее время после Расула Гамзатова требовалось определение генерального направления дагестанской поэзии. Многие поэты вырабатывали свои методы, свои пути дальнейшего развития, но постоянно как бы были все, находились в тени великого Расула. И вот Магомед Ахмедов наряду с целой плеядой блестящих дагестанских поэтов, которые сегодня живут, здравствуют и творят, Магомед Ахмедов проложил пути. Если Расул Гамзатов — это была энциклопедия дагестанского духа, дагестанской культуры, дагестанских обычаев, и это великолепно и талантливо выражал в своих произведениях, Магомед Ахмедов, он пошел вглубь, истоки, корни вот этой великой культуры, и что в дальнейшем. И он начал прокладывать пути. И здесь Магомед Ибрагимович и другие выступающие отмечали его особую озабоченность состоянием языков в Дагестане. И совершенно не случайно то, что вот Магомед Ибрагимович сконцентрировался на том вопросе, что все это юбилей, крупный юбилей происходит такой на Казумкенской земле, в Сулейман-Старском районе, поскольку глубинные тектонические сдвиги, которые происходят в нашей жизни, они глазу незаметны, но поэты, они чувствуют биение времени, пульс времени. Они очень хорошо улавливают. И Магомед Ахмедович, когда говорит о языке, о культуре, прежде всего, конечно, приходится отмечать усилия нашего уважаемого Наримана Шамсудиновича. Ваших 75 человек только писательское сообщество Сулейман-Старского района. Вы представьте себе, это какая мощная сила, которая поддерживает язык.
И вот здесь начинается возрождение Дагестана. Не утратим свою культуру, не утратим свою самобытность, свои языки. В разнообразии ведь языков и культур наша сила. Тогда мы построим заводы, и построим фермы, посадим сады, все это будет. Но для того, чтобы это было, нужна культура, нужны языки. И вот то, что здесь это все делается, это свидетельство того, что Дагестан постепенно из глухих и тяжелых годов 90-х, нулевых, он начинает выходить на траекторию устойчивого и осознанного развития. И это находит выражение, и во многом медиатором этого выступили люди творческих профессий. Сам Нариман Шамсудинович, как известный филолог, и писатели, и ваши писатели, и писатели республики, но трагически, исторически так сложилось, что это началось с Казумкентской земли, как и во времена справедливо здесь отмечали Магомеда Яровского. Но и нельзя забывать и второй момент. После тяжелой гражданской войны схожий процесс опять-таки происходил здесь. Никому неизвестный батрак, бедняк Сулейман Стальский, провозгласил величие той власти, которая несет народу освобождение. Неграмотному тогда народу во многом. Народу, который не имел, как сегодня, газеты, радио, интернет. И вот этот народ, талант великого Сулеймана убедил этот народ, что эта власть может принести нам свободу, равенство, более лучшую жизнь. И мы это увидели. И вот если бы не было того, о чем говорил Сулейман, его предвидения будущего, мы разве сегодня не были бы в состоянии Афганистана? Я глубоко сомневаюсь, что мы были бы в состоянии Арабских Эмиратов, вот, учитывая наше геополитическое положение. И сегодня то, что делается в районе, рассматривать надо. И с этой точки зрения тоже, потому что здесь есть общегосударственный интерес и общегосударственное значение вот этих мероприятий. И очень хорошо, что эти мероприятия, это общегосударственное значение вот этих вещей подчеркивается и усиливается, иллюстрируется 65-летним юбилеем великого, не побоюсь этого слова, современного дагестанского поэта Магомеда Ахмедовича Магомедова. Дай Аллах всем благополучия, здоровья, вот осознание вот той великой миссии и цели, которую выполняет район, выполняет вот, глава района, выполняют лучшие люди района. И в основном общество, поскольку у меня очень много знакомых в районе, я знаю и настрой народа тоже. Всем удачи, а юбиляру нашему долгих лет жизни, успешного творчества и оставаться на долгие годы маяком вот, дагестанской культуры, поэтической культуры. Спасибо. Спасибо, Мамед Бекетаевич. Расул Гамзатович Гамзатов среди молодых аварских поэтов всегда выделял Магомеда Ахмедова, возлагал на него большие надежды, питал к нему почти отцовские чувства. Магомед Ахмедович оправдал надежды прославленного поэта, достойно продолжает его дело, при этом всегда и везде называя Расула Гамзатовича своим наставником. «Ты друг мне был, товарищ и наставник, родной аварской речи океан, язык аварский плачет непрестанно, рыдает о потере Дагестан». Такие строки вылилось у Магомеда Ахмедовича чувство горечи по случаю кончины своего учителя. Стихотворение Расула Гамзатова, посвященное Магомеду Ахмедову, читает ученица Казумкентской средней школы Амалия Агарагимова. Расул Гамзатов, Магомеду Ахмедову. Мой друг, оставляю тебе, уходя, я книгу стихов, где чисты все страницы, в которой надежда моя, как дитя, еще не успела на свет появиться. Сундук своих старых и новых счетов, до коих мои кредиторы охочи. Я знаю, что ты расплатиться готов не медью, а золотом будущих строчек. Любовь оставляю, последнюю я, алмаз драгоценный, который когда-то я спрятал надежно в родимых краях.
Но где тот тайник, позабыл безвозвратно. Еще оставляю тебе, Магомед, небесную азбуку звезд, по которой способен прочесть настоящий поэт, что сбудется с нашим Отечеством скоро. Но если пропущены в тексте слова, не стоит искать их в упрямстве сердитом. Пусть лучше склонится твоя голова в том месте, где предков могильные плиты. Ты к ним подойди, и как преданный сын безмолвия сонных столетий послушай, где жизнь остановлена, словно часы, лишь дышат, как травы, бессмертные души. Слово предоставляется нашему земляку, доктору филологических наук, поэту Фейзуддину Рамазановичу Нагиеву. İhtiye melekler zafhuy. İna muhmana ravla za ustoldin rakhada. İna bagışlışa. Ezgiç olças hemişe gerek sadece. Ama muhmana равла ustoldin rakhada şu. Я хочу отметить, что вот такие, как предыдущие ораторы говорили, мероприятия вот на земле Сулеймана Стальского, такие добрые начинания, как отмечать юбилеи дагестанских поэтов, вот это, я думаю, первое начинание, или я не знаю, по-моему, первое. Вот. Это чтобы стало хорошей традицией в будущем. Да? Вот. Почему? Потому что в национальном Дагестане взаимопонимание, взаимоуважение – это будет основа развития, взаимообогащения наших культур, языков и основа процветания, стабильности Дагестана. И, как говорим, все остальное вторичное, экономика и все остальные дела. Возвращаясь к юбиляру, сегодня хочу поздравить сердечно Магомеда Ахмедовича с 65-летием. Это очень молодой возраст. Еще впереди очень много открытий, удивлений. Я уверен, что мы не раз станем свидетелями очень интересных книг поэта. С Магомедом Ахмедовым я знаком с 80-х годов, молодое время. Тогда в нашем городском парке была чайхана, удивительное заведение, где собирались молодые философы, поэты, писатели, художники, где шли горячие споры о культуре, о поэзии, литературе, о политике, обо всем. Читали друг друга стихи, критиковали. И я думаю, это помогало дальнейшему совершенствованию творчества. Вот даже теперь, с высоты прошедших лет, думаю, вот такие заведения маленькие, где собирались мы, где обсуждали, вот это чайхана. Кстати, никто, по-моему, так и не написал, это так напрашивается чайхана. Это действительно была такой площадкой, очень теплой, где обсуждались, значит, свои мысли, свои чаянные, свои, и где приобретались друзья. И мы надеялись, что мы стихами изменим мир. Да, да, тогда были действительно очень великие у нас были мечты, но чего кто добился, вот вы видите сегодня, вот виновник сегодняшнего мероприятия, вот из молодого поэта сегодня вырос поэта, которого знают не только в Дагестане и России, и за пределами, кто достойно
представляет поэзию, высокую Он хотел поэзию. сказать, из молодого поэта, что дряхлого старика. Ничего, зато мысли свежие. Для поэта нет, как говорится, возраста. Вот. Но здесь многие мои слова, которые я хотел говорить о творчестве Магомеда, сказаны, не буду повторяться. Действительно, сегодня Магомед Ахмедов значительная знаковая фигура не только в аварской поэзии, в дагестанской поэзии, но, не ошибусь, в русской поэзии, потому что человек с детских лет любил литературу, поэзию и показывал, доказывал приверженность к литературе. И это у него получалось, потому что у него были корни, он дышал этим воздухом, были архетипы. Сегодня я вижу, вот мы все ратуем за сохранение, призываем сохранение родного языка. К сожалению, отмечаю, сегодня, вот в прошлом году у нас наборов в ДГУ не было. Не было, ни одного человека поступившего не было. В втором курсе у нас, значит, курса нету. Вот. В третьем курсе 1 человек, 1 девушка. В 4 курсе 4. Вот единственный в этом году набор у нас 4 человека, было 5, из них 1 Табасаранка ушла. Вот набор. Я хочу обратиться к родителям. Почему мы так не любим свой язык? Почему мы говорим, что кому нужен родной язык, когда сегодня все на русском, на других языках? Да, но каждый язык – это целый мир. Чем больше языков знаешь, тем больше миров открываешь. А вот на примере поэтов. Поэт не может становиться. Вот мальчик из Ганады, если бы он не знал свой родной язык, не стал бы сегодня великим поэтом. Сулейман не сложился бы, если бы он среди своих сельчан, среди стариков изучал свой родной язык, океан языка. Поэтому нужно уважать свой родной язык. Когда вот после университета можно и учителем, можно преподавателем в университете, можно переводчиком, можно газетным работником, телевидение, радио, просто репетитором. Много дорог. Да вообще знать язык и обучать своих детей, не это ли счастье. Поэтому это как бы и просьба, и обращение к вам. Все-таки надо уважать свой язык, чтобы другие уважали. Вот я хочу прочитать одно стихотворение, которое мне нравится. Мне очень многие стихи нравятся Магомеда Ахмедова. Мы с ним, когда встречаемся, очень много говорим о поэзии, о удачах, неудачах. Вот в переводе Николая Рачкова хочу такое стихотворение такое прочитать вам. Я, правда, плохой чтец, но постараюсь. Есть звезда красоты, мы ее потеряли когда-то. Где-то в небе она, я во сне слышу голос Набата. Это бьет она в колокол, навевает легенды, и были. Люди, вы в жизни о жизни преступно забыли. Я хотел бы писать о любви, возвышающей душу людскую, озаряющей время, но писать не могу, не рискую. Дни такие настали, что совесть и честь не в почете. Волны Каспия вянут, ведь даже они на учете. Та звезда красоты часто снится глухими ночами. Как о ней я мечтал, и видать ее в жизни не чая, разве только во сне снизойдет, на подушку приляжет, о таланте, о месте его в этом мире расскажет. И, конечно, о том, что не для же простого присеста
среди людей у поэта должно быть особое место. Как талант уберечь, если бездари царствуют рядом? Как сберечь свое имя, коль травят они его ядом? Голос Родины слышу. Чего тебе, сын мой, не имется? И могилу получишь, и для имени место найдется. Искренние исповедания лирической строки. Вот что волнует поэта. У поэта очень мало тем, ограниченные темы всех времен поэтов. Но нам интересно, как поэт относится, отношение поэта к этим извечным философским категориям: дружба, радость, враг, родина, земля, песня, все это. И Магомеда Ахмедова как философа, как поэта, как патриота своей земли, своего языка волнуют вот эти извечные темы. Он размышляет о том, делится с нами, ищет пути выхода из таких ситуаций. Вот. Пока последний поэт есть на земле, естественно, родной язык не исчезнет. И мы, кто пишет, кто любим поэзию, кто любит свой язык, они все время думают о языке, о сохранении. Сегодня, особенно в наш век, роль поэта многократно возрастает. Вы видите, какие условия для развития языка, культуры. Мы все время в тисках, нас зажимает. И действительно, в этих ситуациях роль поэта громадна. Вот высокие технологии с одной стороны, там это, но с другой стороны экологические проблемы, экология духа, экология языка. Вот что нас сегодня волнует. Вот эта роль выздоровления человеческой души, это роль поэта в сохранении национальной культуры, языка, определяющих нашу этническую самобытность. Это роль в пропаганде идей философии горской жизни, в основе которой взаимоуважение, взаимопомощь, дружба, куначество. Вот это сегодняшнее мероприятие тоже шаг к этому, когда в многонациональном, многоязыковом Дагестане, многоязычном Дагестане понимание поэтов, понимание культур, взаимоуважение – это основа нашей, как говорится, нашей культуры, нашего прогресса. Вот. Труд писателя действительно сроден с трудом врача. Если врач врачует тело, писатель врачует душу. Вот. Поэтому, если писатель пишет о чести и достоинстве, о честности, о благородстве, он должен обладать этими качествами, чтобы не получилось разницы между тем, что пишешь, и тем, что пропагандируешь, и как живешь. Во всех ситуациях, независимо от внешних факторов, ни от бедности, ни от чего, писатель должен сеять светлое, доброе, значит, среди своих читателей. У лезгин есть поговорка такая, у плодоносящего дерева вершина бывает ближе к земле. Вот это всецело относится и к щедрости души поэта, писателя, который вот именно сеет вот это разумное, доброе, вечное. Знаю все эти перечисленные выше качества, все эти переживания, все это присуще творчеству талантливого поэта Магомеда Ахмедова. Особенно актуальны звучат его слова. Смотрите, с какой болью, как талант уберечь, если бездари царствуют рядом.
писатель, он тоже, как говорится, закаляется в этих трудностях. Вот. И вот эти строки Магомеда, вот, «Коль травит ядом», особенно поймут те, кто на своей шкуре это испытал, испытывает постоянно. Он лучше понимает глубинный смысл этих слов. Но почему же, спрашивается, в этом тленном, приходящем мире люди так нещадно травят друг друга ядом? Увы, ответы на этот вопрос искали поэты всех времен, но никогда не находили. Возможно, не хватает чуть-чуть любви, понимания, широты души, умения радоваться чужому успеху. Тем более это страшно, если всякий и могилу получит все равно, и для имени на камне место найдется. Да, прав поэт, у людей должно быть, среди людей у поэта особое место. И это особое место у Магомеда Ахмедова в российской литературе, в дагестанской литературе, в аварской литературе. Заслуженно он это место заслужил, имеет это место, и Родина, как может, и Дагестан, и Россия, вот здесь читали предыдущие ораторы, своего сына, где ругает, где награждает. Желаю, Магомед Ахмедович, высоких успехов, а самое главное – здоровья. Спасибо, Измир Владимирович. Секундочку, Магомед Ахмедович. Я хотел представить гостей, только подошли. Это знаменитый врач Халилов Ахмед Халилович. Друзья Магомеда Ахмедовича, это Али Велибекович, Гудка Адилович представляет Катрубский и Лакский народы. Спасибо, что приехали, спасибо, что рядом с нами, и сегодня светлый день рядом с Магомедом Ахмедовичем. Спасибо. Пожалуйста. Слово предоставляется Магомедову Кепетгаджиевичу, поэту, члену Союза писателей России. Пожалуйста. Когда доехал по дороге, в первую очередь обратил внимание на те рекламные щиты большие, на которых были написаны мудрые, красивые слова на родном лезгинском языке. Такого в Дагестане нигде, ни в одном районе не встретишь. В первую очередь мое внимание обратил Владик, где был портрет национального героя Хаджи Дауда. Даже Хаджи Дауд говорил на лезгинском языке. Молодцы, спасибо за это. Этот пример, я думаю, все дагестанцы должны последовать такому примеру. Это отношение к родному языку. Здесь многие говорили, и Ибрагимович говорил, и Гаджи Халилович говорил. Мы сохраним наш родной самобытность, сохранив наш родной язык. Сейчас я всегда, когда говорили, что родные языки у нас умирают, я всегда говорил, был убежден, что пока есть село, пока есть аул, родной язык сохранится. Но, к великому сожалению, я пришел к мнению, что, видя, как в селах тоже уже дошколята говорят уже на русском языке, я почувствовал действительно опасность, действительно проблема в том, что у нас в Дагестане умирает родной язык. Уважаемые жители Сулейман-Старского района, земляки мои, если глава района обращает и на такое внимание к родному языку, к поэзии, к адабияту, я думаю, что, как многие здесь говорили, наш родной язык, дагестанские родные языки, еще, как говорится, будут на века жить. Спасибо большое хочу выразить Нариману Шамсудиновичу за такое отношение. Впервые вижу воочию главу района, который вот так любит поэзию и дружит, и знает поэзию, и обращает такое большое внимание. Второе, что я хочу в моем родном районе даже начинать ваше новшество, то, что собрать стихи на родном языке школьников и издать хотя бы, как вы, если не могу издать книжку, хотя бы на газете, объявить конкурс. Это тоже новшество, которое исходит из вашего района. За это все вам спасибо. Магомед Ахмедович, конечно, наш, как говорится, куратор, который нас оберегает, который нас вокруг себя собрал.
иногда говоря на этом языке и уши крутит, и по голове гладит. Но его творчество, иногда вот я с Владиком тоже по дороге сюда говорил, я думал, вот, читать мне Сулеймана Старского на родном языке. Почему? Потому что мы знаем перевод, она, как говорится, передает только 70-80, самый удачный, 70-80% мыслей. И так, я считаю, вы счастливые люди, которые читают Сулеймана Старского. Да, именно читаете на родном языке и понимаете. Я считаю, что это счастье каждого национальности, что мы имеем возможность пока читать на родном языке. Я хочу прочитать вам одно стихотворение Магомеда Ахмедовича, в котором он болью о сохранении родных языков говорит, один куплет. В том переводе как бы звучит так. Родные языки всегда были в Дагестане и совестью, и честью. На родном языке говорили великие наши герои и на Ахульго, и других битвах. Вот. Почему? Потому что родной язык сегодня, видя, как сейчас проблема родных языков, наверное, возникла у него это стихотворение. Дуаsun бук ана Дагестаналда, Дагестанц унарамацки и яхки, бахар залчуя звучкованы руге, пчуял ахю бухта, хихидулюмех. Вот. Я сейчас вас тоже жалею, что вы не понимаете всю глубину данного куплета. Магомед Ахмедович, поздравляю вас от души. Желаю вам больших успехов, как здесь один из ораторов говорил. Это еще очень молодой, юный возраст. Считаю, что кавказцы, они долгожители. Желаем, чтобы вы еще творили, вы еще нам говорили, указывали, показывали, как надо идти, как надо писать, каким должен быть настоящий, я бы сказал, профессиональный поэт. Вы профессиональный поэт, рожденный быть поэтом. Я еще хочу сказать, напомнить, что первый дагестанец, может быть, даже человек, который поступил в литературный институт со школьной скамьи. Еще я слышал, что там его руководитель хотел там как-то это дело, а ему сказали, давай берем его в виде исключения. Его руководитель заступился за него и, как говорится, он не подвел, красным дипломом окончил литературный институт в 1979 году. Спасибо. Спасибо. На протяжении многих тысячелетий главной отличительной чертой, особенностью народов Дагестана была верность дружбе, традициям предков, достоинству и чести. В последнее время на первые позиции выдвигаются совсем другие качества. Материальное обогащение, деловая карьера. Начисто забываются качества души, любовь, доброта, милосердие, сострадание. Повсеместно нивелируется понятие чести. Но во все времена именно поэты своими строками спасали душу народа. Магомед Ахмедов в своем творчестве повествует об исконных нравственных качествах человека. И это резонирует в наших сердцах, не позволяет опуститься до потери многовековых горских поведенческих устоев. Прекрасное стихотворение, кстати, я знаю, это в молодом возрасте он написал, к барьеру читает ученица Хасункентской средней школы Камила Миланова. Пожалуйста. Магомед Ахмедов. Честь имею. Честь имею. Два коротких слова. Выбросил из лексики мой век. Пистолет заряжен, все готово. И шагнул к барьеру человек. А теперь уладится иначе. На столе бутылка коньяка. Что нам до мальчишеских чудачеств? Дуэлянтов Энского полка. Пересохло русло черной речки. От тумана горы не видать. Будет жить без этих слов нам легче, но труднее будет умирать. Что же делать? Время продиктует новые удобные слова. С черной речки черный ветер дует, как машук сидеет голова. Недруга приближу, брошу друга, нелюбимый в чувствах объяснюсь. Я боюсь замкнувшегося круга, лексикона нового боюсь.
И как юный прапорщик бледнее от насмешки тайного врага, закричу однажды: честь имею, перепутав годы и века. Слово предоставляется гостю Изудинову Гамзату Магомедовичу, поэту, члену Союза писателей Российской Федерации. Ассаламу алейкум. Приветствую всех жителей Сулейман-Старского района, участников юбилейных мероприятий народного поэта Дагестана Магомеда Ахмедова. Как соратнику Магомеда Ахмедовича мне очень приятно, что ваш район выступил с инициативой проведения данного мероприятия. Несмотря на то, что год этот сложный, мы не забываем наших юбиляров, которые носят достойный вклад в духовную сокровищницу нашей республики. Хочу начать со стихотворения с нескольких строк Магомеда Ахмедовича. Опять повсюду слышим гром орудий, и мерить силу разума тротил. Чего на свете делите вы, люди? Нас миром всех Всевышний наделил. Мужчины гибнут, сиротев дети, и вдовам утешения в мире нет. Покуда побеждает тьма на свете, и поражение терпит Божий свет. Магомед Ахмедович, здесь и предыдущим выступающим было сказано, выступает в разных жанрах, его творчество многогранное. Мне посчастливилось несколько десятилетий с ним подружиться. Занимался подскочным переводом его книги «Поэт», которая пока еще не вышла на широкий простор на русском языке. Я бы сказал, что эта книга одна из самых больших, крупных, интересных его произведений. Выступает в нежанровой форме, там и автобиографические сведения, и мемуаристика, много интересных жанров. И такая книга, которая, я думаю, в дальнейшем она займет достойное место в дагестанской литературе. И здесь много его личных воспоминаний и афоризмов, и его перевести очень сложно было, потому что это богатый, сочный, только характерный Ахмеду аварский язык. Действительно, в этом зале я впервые, хотя недавно мы здесь отмечали и юбилей Сулеймана-Старского. Примечательно, что хоть один район в Дагестане носит имя поэта. Мы читали Ефенди Капиева, поэт, там мы знаем, что прототип главного героя это Сулейман-Старский. Известно, что в Древней Греции, античности, оттуда мировая цивилизация пошла. 7 городов спорили, к какому городу относится, откуда родом Гомер. Поэтому вот такое отношение было писателю и поэту. Очень рад, что именно в Сулейман-Старском районе такое отношение сохраняется. Еще несколько штрихов портрета Магомеда Ахмедовича. Конечно, его биография, наверное, будет написана еще в полном объеме. Это человек энциклопедических знаний, мы знаем, в 19 веке во Франции были энциклопедисты, это человек всесторонне развитый. И его книга «Классические звезды», там анализ творчества всех ведущих писателей Дагестана, начиная с наших классиков, Амарала Батырая, Ятима Имина, других наших и 20 века писателей. За эту книгу тоже он получал премию. Значит, что касается его других произведений, у него большой цикл поэм «Поэт и Родина», «Поэт и толпа», «Поэт и имам». Недавно Русский театр, главный театр республики, поставил спектакль по его поэме «Поэт и толпа». Театр поэзии прошло с аншлагом. И в прошлом году, мы знаем, был юбилей Союза писателей Республики Дагестан, и Союз писателей России вручил Магомеду Ахмедовичу главную награду, и они признали, что Союз писателей Республики Дагестан лучший России. Также в другом конкурсе Ахмедович был признан и лучшим поэтом Российской Федерации. О Магомеду можно говорить долго. Я выражаю ему благодарность за то, что он поддерживает молодых
И вашему району, и Нариману Шамсудиновичу большое спасибо за такое внимание к художественному слову. Спасибо большое. Спасибо. С большим удовольствием слово предоставляю гостю, но и земляку, редактору нашей республиканской газеты Магомеду Ибрагимовичу, поэту. Салам алейкум, уважаемые участники сегодняшнего мероприятия. Беру пример с Фейзудина Рамазановича, тоже хочу произнести свою речь на русском языке. А то бывают такие мероприятия, когда главный редактор Лизи газет говорит на русском, замечания бывают. Но сегодня у нас в гостях наши представители нашего братского народа, братья-аварцы. Вообще Дагестан богат традициями дружбы, веками народности Дагестана жили и живут в дружбе. И сегодняшнее мероприятие можно воспринять как символ дружбы. Очень символично, что юбилейное мероприятие народного поэта Дагестана Магомеда Ахмедовича проходит на родине Гомера 20 века Сулеймана Стальского. Вот. Многое сказано о творчестве, о жизни Магомеда Ахмедовича. Реально так и было. Мое первое знакомство с Москвой проходило в присутствии Магомеда Ахмедовича. Тогда в Москве проходили торжественные мероприятия, посвященные 200-летию Дагестана в составе России. И тогда он взял меня и Гамзата Изудинова как молодых поэтов. И у нас была такая честь принять участие в этом хорошем мероприятии. И заодно познакомились с Москвой. Вот именно тогда я увидел на встречах с российскими писателями, как они уважают нашего народного поэта, их отношение к Магомеду Ахмедовичу. Это говорит о многом. Отношение к народному поэту республики – это отношение ко всей республике, ко всему Дагестану. Вот. Первый раз с творчеством Магомеда Ахмедовича я познакомился благодаря переводом Зульфикара Кафланова. Была опубликована часть поэмы о горе, Арафат, который находится на священной земле Арабистана. Вот благодаря этому переводу на лезгинском языке я познакомился с творчеством и нашел много интересного образов, языка и других художественных элементов. Вот. Магомед Ахмедович мой старший брат по перу, где-то является учителем, где-то выступает как наставник. За это я хочу ему выразить огромное спасибо. И лично от себя и от имени всего коллектива нашей республиканской газеты «Лизи газет» я хочу вас поздравить с этим знаменательным днем. Желаю вам в первую очередь здоровья, крепкого кавказского долголетия и, конечно же, творческих успехов. Спасибо, Магомед Владимирович. Поэзию Магомеда Ахмедовича знают и любят в Дагестане. Его творчество востребовано читателями. Истинных ценителей творчества Магомеда Ахмедова у нас в районе немало. Это в своем большинстве члены культурного центра «Курильские зоры», который объединяет в своем составе около 75 причастных к творчеству людей. Имеет свой печатный орган, журнал «Курильские зоры», свою мини-типографию, где за последние годы издано около 150 книг местных авторов. Во всем этом огромная заслуга руководителя центра, неутомимого Ахмедпаши Фазилаевича Ахмедпаша. Я его как-то упрекнул, что с его подачи у нас в районе поэтов становится больше, чем пахарей. Слово предоставляется по годам старшине, старейшине, а по душевному настрою всегда молодому Саджидину Саидгасанову, поэту одного из активных членов этого культурного центра. Пожалуйста, Саджидин. Ассаламу алейкум, дорогие земляки, приветствую гостей. Это фонд культурного центра создал Саджидин и Шехлебиев.
Потом возглавлял Ахмед Пашаев. Уважаемый Магомед Ахмедович, в день 65-летия поздравляю вас от всего сердца и от всей души. Желаю вам дагестанского долголетия, крепкого здоровья, больших успехов в вашем творчестве и в трудной деятельности. Отлично знаете творчество народного поэта Дагестана, Гомера 20 века Сулеймана Старского. Я хочу, чтобы вы знали и выдающихся людей, деятелях наук, культуры, а также о достопримечательности 3 наших статских сел, которые я написал, стал нами. А также хочу подарить вам скромный труд книги стихов «Почему ты пришел не вчера?» С уважением председатель культурного фонда народного поэта Дагестана Сулеймана Старского Саджидиса Ибисанова. Хочу маленькое стихотворение прочитать. В Союзе писателей. Каждый раз, когда я ездил в Махачкалу, был в Союзе писателей гостем всегда. Поздравляли друг друга, садились к столу. Был период советского строя тогда. Ализа Джамидин Меджид отвели познакомить с Расулом Байрамом меня, пожимая друг другу ладони, смогли мы найти общий слог в череде того дня. Приезжал с Расулом в мой Ашагастан, все поэты страны справит Сулейман Старского дни. Голубиный косяк в небо тут же взлетели, когда стих панигерик читали они. Не забыть меня Расула Расима Хаджи Шахтаманова. Вот был начат час с нуля. Свою юность вернут и сменить рубежи, созерцать реки, горы, леса и поля. В наше трудное время Ахмедов стоит во главе дагестанских поэтов-певцов. Он звезда путеводная и состоит в дружбе с тем, кто чтит матерей и отцов. Сожидит всех поэтов назвать не успел. Среди них живые и те, что слегли, но пока что конец света не подоспел, в свое время помянем, кого не чтим. Так, спасибо, Саиди Мамин. Слово предоставляется руководителю лезгинской секции Союза писателей Дагестана Бахману Владику Нафировичу. Пожалуйста. Ассаламу алейкум, дорогие земляки. Если Магомед Ахмедович для Магомеда Ибрагимова, для Гамзата Изудинова был гидом, он для меня является руководителем. Когда я ехал сюда, я ехал с чувством гордости. Оно заключалось в уважении, в дружбе, во внимании нашего народа к представителям, деятелей культуры наших братских народов. Я уже больше 2 лет работаю в Союзе писателей Дагестана под руководством Магомеда Ахмедова. И эта работа научила и учит меня многому. Вы, наверное, спросите, а чему именно? После окончания школы я мечтал поступить в литературный институт имени Максима Горького. Но, судя свои возможности, я не стал рисковать и не поступил в этот институт, поступил на филологический факультет Дагестанского государственного университета. После окончания вуза Магомед Ахмедович взял меня в Союз писателей, и началась моя деятельность именно под руководством Магомеда Ахмедова.
Каждый рабочий день и даже в командировках я нахожусь рядом с Магомедом Ахмедовичем. Он, рассказывая истории из жизни наших писателей, поэтов, обогащал и обогащает меня. И эти рассказы, и то, что вот его советы всегда показывают мне истинный путь в творчестве, в моем творчестве, в моей жизни. Вы знаете, дорогие земляки, я благодарен судьбе, что в моей жизни появился именно Магомед Ахмедович. Дорогой Магомед Ахмедович, вы для меня являетесь вашей поэтической школой. Вы являетесь маяком для дагестанских молодых писателей. Вам спасибо. Я еще раз хочу пожелать вам крепкого здоровья, больших успехов и всего самого наилучшего. Спасибо вам. Спасибо. Творчество Магомеда Ахмедова имеет не только эстетическое, но и воспитательное значение. Его произведения по курсу «Дагестанская литература» изучаются в школах, вузах республики. По ним наша молодежь учится ценить красоту, родную речь, любить родину. Слово предоставляется учительнице Юхаристалской средней школы, поэтессе Минае Муталибовой. Забегая вперед, скажу, что она прочтет нам стихотворение юбиляра «Темной ночью для тебя» в переводе Арбена Каддаша на лезгинский язык. Пожалуйста. Уважаемый Магомед Ахмедович, уважаемые гости, земляки, считаю для себя большой честью выступать сегодня перед вами. Имя Магомеда Ахмедова мне знакомо еще с моих студенческих лет, когда и Магомед Ахмедов тоже был студентом литературного института в Москве. Его стихи печатались в центральных газетах «Литературной России», «Литературная газета», «Комсомольская правда» и в других центральных и дагестанских изданиях. А я их регулярно читала, и с тех пор они мне запомнились яркими образами, глубиной мысли, глубиной чувств. Магомед Ахмедович, как мы уже знаем, оправдал уроки своих учителей и по жизни, и по творчеству, а главное – дагестанских любителей поэзии. Произведения Магомеда Ахмедовича включены в программы школ, 5 колледжей, 5 вузов. Так как мы с вашим творчеством знакомы только по переводам на русский язык, мне было очень интересно мнение своих подруг-аварок, с которыми я училась в Махачкале в университете. Только от них услышала восторженные отзывы, как о продолжателе традиции вашего учителя, учителя всех дагестанских поэтов Расула Гамзатовича Гамзатова. И еще они говорили, что на всех конкурсах, которые проводятся у них в районах, читаются в основном стихи Магомеда Ахмедовича. Воистину народный поэт. Больше всех их льстило, конечно, что ровесники мы. Конечно, да, нам крупно повезло, что нам посчастливилось жить в одно время с такими талантливыми поэтами Дагестана. Наш лезгинский язык не исключение. В числе тех, на какие языки переведены ваши стихи. Мы знаем, что это не только народы Дагестана, России, но и за рубежом переведены. Сейчас я хочу вам, товарищи, прочитать стихотворение, лирическое стихотворение в переводе нашего народного поэта Дагестана Арбена Кардаша. Мечи юфиз, зум патал, наккюрна цай. Ацук хазах бахтежал, галук завакай. Хушвал ашки вилера ават анивей, возрик эзи иссера чкаек эви. Мечи юфиз, зажуван ккюр завацай. Адам цхвар галазван, цюхчез вацавай. Загзелвал изва, загзел миш изва, зазканиди сад. Амма адазмек изва зицу, душ ам шад. Уважаемый Магомед Ахмедович, я от имени всех учителей, учеников нашего района, всех любителей поэзии поздравляю вас с вашим юбилеем и желаю вам творческого долголетия, мира, покоя, благополучия вашей семье. И от себя 4 строки на лезгинском языке вам переведут, наверное. Аджус туш митюк жезрек эрис, чиш дирла виркват дать скверла, хип хайдач экничим рик эрис, ильвине авайла света.
Сейчас слово предоставляется виновнику вот этого мероприятия, юбиляру Магомеду Ахмедовичу Ахмедову. Пожалуйста. Дон Авара Гуру, Авара Угу, Апарак Оез Падепотеров. Есть раскивателя Жиндрумана, Маарок, Бухера, Бухмар. Тотум Стин Саларом, Стеде Закова, Сазацубираал, Рау Референции, Дум Замана Шолзас Агилештун, Ватан, Идан Угуатолев, Еба, Игираун, Эрекун Чарам, Агараврат Шолдат Шеладихом, Хамаде Курила, Ватан Шолзом, Золода Кульчила, Ватан Шолца, Царди Хагатечу, Рецма, Варичу, Чахаги, Вэруки, Науп. Дорогие друзья, я много раз выступал и много раз встречался, и вот ощущение такого человеческого волнения, которое я сейчас испытываю в зале, просто давно не испытывал. Потому что одно дело, когда ты дома, хотя Дагестан наш общий дом, и все, выходить города или гуними. Где простят какие-то ошибки, да. Но когда ты братский доме другого района, замечательного района, который я очень люблю, и здесь много раз был и бываю. И вы единственное, кто вспомнили это тяжелое время, все спрятались друг от друга, боятся там каких-то вирусов, всего там взятого. И вот вы мужественно собрались в этом зале сказать слова. Я, конечно, себя хорошо знаю, поэтому из всего того, что про меня сказано, это, наверное, где-нибудь 10% того заслуживаю я. А 100% моей любви заслуживаете вы. Я очень благодарен лезгинскому поэту. Я очень благодарен старшему поколению, которое учило нас. Был такой замечательный поэт Абдул-Раджаб. Наверное, помните? Он в Писательском доме жил здесь. А я там вижу, снимал комнату у Лакса, когда приехал с литературного института. И в один день я утром иду за водой, с ведром. На балконе стоит Абдул-Раджаб. На первый юбилей поехал к Ясину Джиду. И когда зашел этот сад, составленный им, посмотрел эти гнезда, которые он создавал для птицы, для молодого человека. Это было вообще потрясающее впечатление. Никогда не забуду Мечида, который мы долгие годы работали, местный человек, когда своим словами говорил так. Один раз было такое, что я совсем молодой приехал, когда я приехал с литературного института, был Маркес, был такой замечательный писатель, лауреат Нобелевской премии. И союз писателей идет обсуждение прозы. И там говорят о прозе, там что-то говорят. А я, значит, я же должен был молодой человек что-то показать, да. Я говорю, раз он на меня смотрит, ну что-нибудь скажешь. Я говорю, товарищи, в мире прозы происходит очень большие изменения. Латиноамериканская проза выходит на передовые позиции, романы, там, все это. Вот и выдающийся колумбийский писатель Габриэль Гарсия Маркес написал роман «100 лет одиночества», который весь мир читает.
в Дагестане никто еще ее не прочел, я говорю. И это время встает, молчит. И он чуть-чуть пришел тепленький на это заседание. И смотрит на меня и говорит: слушай, Ахмедов, ты нам голову не морочь. Мы знаем, что Маркс никаких романов не писал. Если сейчас вспомнить, тоже Меджид на нижнем этаже, Абдул-Аджаб на верхнем этаже, предыдущий день пьянствовали. И следующий день просыпается Меджид и хочет, голову вылечить. Абдул-Аджабович наверху. Абдул-Аджабович знает, что он это будет делать в определенный момент. Берет там две рюмки, держит в руках, стучит, говорит: твое здоровье, там это, создает фон, как будто там пьянство, там никого нету. Меджид подходит, стучит, это рюмка, когда он стучит, он молчит. Стоит Меджид, спускается, а как вот два шага человек здесь делает. Он: твое здоровье, там, Рашим, там, кого-то имя называет, опять, значит, как будто там идет внутри, это, идет компания, это, так он где-то полчаса измучил. Такие бывали. Вспоминаю Джамедина, вспоминаю Расима. Расим вообще был очень такой острослов. Вспоминаю всех этих замечательных лезгинских писателей, которые, смотря на которых я получал какое-то тепло. Не было у нас это разделение по национальности. Правильно вспомнил, как мы этой Чайхане хотели изменить лучше в этот мир, Дагестан, народ. Я очень благодарен Нариману Шамсуевичу, когда он это говорил, без него говорил, что и пришел к такому выводу я в последнее время, что даже чем было большое количество министров, там, 30-10, Дагестан — это данные исторические моменты, когда мы на грани исчезновения наших языков, нашего характера, нашего самосознания, нашей национальной идентичности, человечности, главным человеком в районе становится глава района. Если этот человек не обращает внимания на язык, на культуру, на жизнь этого района, ни один глава администрации стипендии не платит филологам, ни один глава администрации книг не издает, стихи учит, просит школьников, кто так делает. Это же великое дело. Этот ученик до конца жизни будет нести себе это родное поэтическое слово, не забудет никогда. Он скажет другому: смотри, какой красивый у вас язык. Понимаете, не надо никогда забывать о том, что самая высокая вершина народа — это его язык. А самая высокая вершина этого языка — это его поэт. Поэтому любить поэта очень сложное дело иногда бывает для народа и для всего этого, потому что поэта почему-то любят после смерти. А при жизни что-то не особо этим любовью не пользуются. Я много в последнее время думаю о том, не превратит ли наш Дагестан со временем в какую-то серую массу, без языка, без народа, без нашего характера. Будь там в Махачкале горе покинувшие горцы, равнины покинувшие люди, соберутся в нашем городе, который не знает, из какого аула, из какого рода, из какого языка, из какой литературы, культуры. Назовут его там дагестанец и будет ходить, мотаться туда-сюда по Буйнакской улице и заниматься какими-то своими делами.
чтобы этого не случилось, я желаю всем нашим родным Дагестану, чтобы помнили, что сердце – это наш язык, душа – это наша песня. Мы не должны терять свой характер, мы должны друг друга беречь, мы должны, что есть лучше у друг друга взять, что есть лучше друг другу дарить. Что такое жизнь? До мгновения. А вот в этом мгновении, чтобы оставалась какая-нибудь черточка вечности, надо делать добро. Спасибо вам за это замечательное добро, которое вы... Я еще раз хочу сказать, что мне очень повезло со старшим поколением. Пока это старшее поколение, как вековые дубы, стояло, и оно давало петель, где корни, где что нужно и молодому, и поколению. Когда они своим человеческим примером, достоинством, гордостью показывал нам наши народные корни. Даже стыдно было и плохо писать, и плохо себя вести. Когда исчезает какая-то планка, когда исчезает какое-то состояние, без которого уже дальше пропасть, когда исчезает какое-то очень родное внутри, оно становится чужим, и Родина становится чужим. Холодом, когда веет от времени, человеки, народы должны прижаться друг к другу, чтобы было тепло, чтобы нести его в мир. Я желаю Дагестану, всем вам, чтобы вы друг друга дарили это тепло. Тепло ваших душ, тепло вашей Родины, тепло вашего сердца. Я прочту несколько стихотворений, где что-то есть такое, которое я хотел бы вам сказать. Беседа. Голова твоя седа, как небесная звезда. Ты откуда и куда? Магомед Ахмедов. Из аула Гунада, где хрустальная вода и гористая гряда. Магомед Ахмедов. Где, скажи, ты пропадал, что на свете повидал, что хорошим людям дал? Магомед Ахмедов. По земле родной блуждал, песни пел, любил, страдал, честь и совесть не продал. Магомед Ахмедов. Что на свете ты любил, для кого опорой был, край родной не позабыл. Магомед Ахмедов. Видел море, океан, видел много разных стран, но любил лишь Дагестан. Магомед Ахмедов. Кто тебя пути хранил, кто поил и кто кормил, кто тебе до смерти мил? Магомед Ахмедов. Бог один у нас, Аллах. На равнинах и в горах. Перед врагом не видал страха. Магомед Ахмедов. С дерева жизни уже опадают цветы. Вот и березы в гунибе моем пожелтели, тропы, которыми шел я на поезд мечты. Снова отчизну ведут, как единственной цели. Песню аварскую слышу,
что пела мне мать. Снова звучит она эхом в горах, откликаясь. Жизни моей приближается скоро зима. Родина снова объятия меня призывает. Где ты скитался так долго, мой сын Магомед? Матери голос звучит из аула родного. Камень с могил отца ожидает ответ. Сын, как там мама одна, ты скажи мне хоть слово. Матери, слышу молитву в ночной тишине. Сына Всевышний храни на дорогах чужбины. Сам я прошу у Аллаха в чужой стране. Маму храни в нем молитве далекого сына. Руки ее постареющие вижу сейчас, и не только четкий усердно читаю. Я вспомнил за прошедшие годы не раз время, когда моя мама была молодая. Вижу, как встать поднимается горе-отец. Я вслед за ним на вершину бегом поднимаюсь. Истину понял я, понял с тех пор я, что мир — это лжец. Он обманул меня. Сказку дали, обещали. Вот и забыл я про этот обман навсегда. Но не забуду вовек колыбельную песню. Тропка, веди меня снова на ум города. Там все надежды, еще умерли, снова воскреснут. И заключение это новое стихотворение, посвященное современному состоянию Дагестана. Называется «Зов сердца». Я жив твоей любовью, Дагестан, но с дрожью на тебя теперь взираю. Тебя Аллах создал подобно раю, а ты забыл язык, что Богом дан. Что делать даже в солнечных хунзах? От языка аварского столица. На языке твоем устал молиться, да и вершит молитву по богах. Неужто мы теперь уже не мы, и рабский дух сильной жажды счастья? Так солнце превращается в ненастье, так горы превращаются в холмы. Неужто горский дух совсем зачах? И кровь уже не буйствует под кожей. Без языка на горцев не похожие те люди, что рождаются в горах. Мой Дагестан. И сам ты был орлом, когда орлом устал полет над кручей. Казался языком других живучий, родной, аварский, в свете золотом. Не зря ты был землей шамиля, чей дух и в нас присутствует незримо. Его высоким именем хранима на сей пари родимая земля. Мой Дагестан, я вечный пленник твой. Но мне печаль взрывает подреберье, век 21 нам принес безверие и душит, вызывая волчевой. Поломанные надгробия и пусты, в родных аулах брошенные сакли. И никуда не денешься, не так ли, от этой бесконечной пустоты. Мой Дагестан, Всевышнего молю, что воротил он звук родимой речи, которая от всех стран да не лечит, любимый край на родину мою. Ну а пока ни слова, ни слова, слеза, ни отчий дом, а рухнувшие стены, и стою, неисходный, согбенный, и горечь застилает мне глаза. Дорогие друзья, в этом мире есть славное, с каждого человека есть главный талант. Без талантливых людей
нет. Главный талант человека – быть человеком. Я вам всем желаю добра, счастья, здоровья. Я вам желаю быть такими же добрыми по отношению к другим людям, как вы были сегодня добры ко мне. Я этого, может, и не заслужил, но от всех души вас благодарю. Благодарю замечательный Дагестан, замечательная родина ГМР 20 века. Благодарю главу главного поэтического района Дагестана. Обнимаю вас всех, желаю удачи, счастья и любви. Уважаемые друзья, согласитесь, что будет неправильно, если в этом зале на юбилее поэта братского аварского народа уже теперь второй раз не прозвучит речь аварская. Стихотворение поэта на аварском языке прочтет нам ученица Новопоселковой средней школы Ася Джамудинова. Аварское стихотворение Расулил Кункараб. Мун хабар хечего равдат ава. Зар халарев солдат ватана дида. Расулил Кункарабаз кахил забазда. Цар хан бихуладур шибаб лахсатах. Мун цар цехеджего рокух вукарав. Цар халарев солдат батана дурхоб. Расулил Кункарабаз шивасури эх. Микун буга ханже бурдаимов цар. Произношение некоторых слов, она извиняется, потому что она к этому аварскому народу никакого отношения не имеет. Но правда, мы поручили ее подготовку аварке, которая у нас живет замужем за нашего этого стихотворения, наверное, аварки. Но она уже в возрасте тоже женщина, наверное, первую книгу вашу, она имеет. Так, культурный вечер уже подходит к концу. Заключительное слово предоставляется Нариману Шамсдиновичу Абдул-Муталибову, главе Сулейман-Старского муниципального района. Пожалуйста. Ваш приезд и чествование вас на земле Сулеймана Стальского, как Расул Хамзатович назвал Меккой дагестанской поэзии, для нас определенно очень важно. Это для нас актуально. Это не только единство народов Дагестана, это не только приезд председателя Союза писателей Республики Дагестан, уважаемого человека, чиновника, поэта, публициста, критика, писателя, который представляет наш регион на всех форумах, симпозиумах, все литературное сообщество представляет во всех регионах нашей великой страны. Это еще стимул для нас, для работников администрации. Конечно, мы хотим очень многое сделать по сохранению и развитию родного языка. Вот именно вот подобные литературные встречи, вечера, они дают нам определенную силу и определенный стимул для претворения в жизнь намеченных планов. Вы нам даете эти силы, потому что вся мощь поэзии, то, что вы видите, то, что вы ощущаете, то, что вы прочувствовали, вы передаете красивым словом. Многие сейчас не скрывать не будем. Телефон, гаджеты, они нас отводят от газеты, от книг, от такого чисто человеческого общения. Мы помним породу молодости, когда нас окружали поэты, то есть к нам приглашали поэтов. Мы это помним, это золотые хорошие времена. Потому что эти времена, вот сейчас именно актуальны, когда люди отходят от книг, от газет, когда люди не читают поэзию, когда люди не могут выражать даже свои мысли, ну, извините, наши дети в школах. Вот эти встречи дают многое. Человек, который поэт, он не просто поэт, вот мы надо думать, ну, сочинил он. Ну, подумайте, то, что мы видим, то, что мы слышим, то, что мы чувствуем, передавать красивым языком, рифмами. Это же не каждому дано. Поэт – это богоданный человек. Бог дает ему, Всевышний дает ему талант. И этот талант доводится до нас, до читателей. И мы ценим таких поэтов, писателей. Мы
преклоняемся перед поэтами и писателями, потому что они нам говорят правду стихами, прозой, потому что они нам говорят, как жить, как почувствовать этот мир, что нам делать. Не просто слово, которое сказано на улице, а именно поэтическое слово, философское слово, красивое слово, оно доводится до нас больше, ближе и яснее, и четче. Поэтому, Магомед Ахмедович, спасибо вам огромное. То, что мы здесь чествуем ваш юбилей, 65 лет, это определенная ступенька для вас, для талантливого человека. Уверен, что и Всевышний вас будет беречь. Уверен, что после этого мероприятия, после отношения к вам наших жителей, наших поэтов, писателей, а здесь не только с нашего района, здесь и Дербент присутствует, и Хивские литературное сообщество присутствует. Они в знак уважения к вам, к вашему творчеству приехали и с вами делят сегодняшнюю радость. Уверен, что именно эти мероприятия, они для нас очень важны. Поэтому хочется самые добрые, самые теплые слова сказать в ваш адрес. Потому что, еще раз их подчеркну, сила большая у поэзии, у прозы. И, пользуясь этим случаем, хочу от имени жителей района, маленький презент. Здесь наши теплые слова, они лучше сказаны, чем мы здесь говорим. И хотим передать вам символ нашей поэзии, символ нашего народа. Сулейман Стальский ассоциируется с Чангуром, хотя он является поэтом, но все равно Чангур, он должен быть в каждом доме у лезгин. Поэтому это тоже музыка, это тоже песня. Песни, на стихи поэтов слагаются песни. Хочу от нас, от наших жителей подарить вам символ нашего района. У нас среди писателей находится Чунгур Сулеймана, который он подарил Ефиму Капиеву в музее. И мы иногда приходим и на него смотрим, и нас внутри просыпается что-то такое великое. Меня Бог не наделил этим. Слухом. Но я это буду всегда беречь. Спасибо. Спасибо. Спасибо, Магомед Ахмедович. Так, хотелось бы сейчас взять из этого какой-нибудь. Магомед Ахмедович, вот вы на всех наших значимых мероприятиях, Магомед Ахмедович, вы здесь в нашем районе были. Мы продолжаете доброе отношение к памяти Сулеймана Стальского, Расула Гамзатовича. Нам это очень приятно осознавать. На все юбилейные мероприятия, на все значимые мероприятия района вы были. Поэтому мы вас считаем и другом, и братом нашего района. Поэзия нас объединяет, но и чисто в человеческом плане. Мы знаем вас как искреннего человека, доброго, мужественного, честного, справедливого человека. Спасибо вам. И маленький презент хотел вручить Магомеду Ибрагимовичу. Словари сейчас издаются, изданы многие. Это многие словари изданы благодаря Магомеду Ибрагимовичу Ибрагимову, профессору, доктору наук. Возрождаем гончарное производство, испикскую керамику. Это ручное изделие. Пожалуйста, Магомед, вы не пьете, я знаю, но для воды. И к нему вот такие кружки целые. Не будем все, на всех не хватит, на 6 человек хватит. Спасибо. Да, спасибо. От души. И еще одно слово. Здесь наш ярославская диаспора представлена. Мамед Малим, Мамед Гаджихалилович. Очень приятно вас видеть. Именно благодаря вам состоялось сегодняшнее мероприятие. Спасибо за идею, спасибо за инициативу. Мы для вас подготовили отдельный подарок. Мы хотели вручить такой уютной обстановке. Спасибо вам огромное. Спасибо еще раз за терпение. Я понимаю, здесь о Фареле говорили поэты, здесь говорили Бахи Заман. Все выдержали, все хорошо. Спасибо за оптимизм, за сегодняшнее мероприятие. Всем участникам нашего мероприятия. Спасибо.